Пойдем, вот там слушай сюда. Я буду вытаскивать. Женя? Там дохуя. Алан? Помаши ручкой. Ага. Тут мешочек. Вот топор. О, рыбак с удочкой. Удочка вот такая. Видите, что ли там есть? Они не могут подниматься. Все, заебал. Женя, иди-ка ты порыбачь. Вот это вот рыбалка. Настоящие рыбаки, да? А там палочка, Саня, есть. Вон, по-моему, палочка. Палочка видит. Все, рыба уже готова наловлена. Чермет мой стоит. Из стекла. Перевернулся, разбил. Вот, да, вот этот мешочек. Вон с валаном ростом, блядь. Еще, говорит, не полный даже. Ну. Батек у меня, да? А сороги ловка мало было, да? Сороги мало. Сорога, если влечается, ну, в тот раз, видишь, сам вечером заходил и все, блядь. опа! Его же откидывать надо. Щуку-то. Одна. Не, подмерзнет, потом хуево же будет. Женя, покури, покури. Рыба убежит. Рыба никуда не денется, блядь. Что, нравится, Женя?